Итак, друзья мои, на берегу реки небольшая рассуждалка. Я сейчас явилась невольной свидетельницей разговора женщины по телефону. И вот она говорит: ой, нет, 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 замуж я не хочу. Замужество — это добровольное рабство. О, друзья мои, я лично, наверное, чтобы замужество не было рабством, не нужно выходить замуж, девчонки, за рабовладельца. Надо выходить замуж за хороших ребят. И тогда замужество будет в радость, а не, а не в тягость. Ну вот такое мое мнение по этому поводу. И, кстати, даже еще будучи в девичестве, многие девочки говорили: ой, я не хочу замуж, ой, я не хочу замуж. И при первом же предложении бежали замуж, аж пятки сверкали. Вы знаете, а я никогда не скрывала, и я всегда хотела замуж. Я всегда говорила: я хочу замуж. И перерывы между замужествами у меня были очень небольшими. Замужество. Я так говорю о замужествах, прям буквально, как будто у меня их была сотня. Нет, несколько штук было, да. Если брак по каким-то причинам меня не устраивал уже, то я хотела снова замуж, и я хотела снова быть любимой, быть в паре, быть нужной. Мне это всегда нравилось и нравится. Не знаю, не знаю. Я категорически не понимаю, когда женщины рассматривают замужество как рабство. Это не рабство. А хотя, вы знаете, она сказала добровольное рабство. Может быть, если добровольно идешь в рабство, это действительно это воля самой женщины. Но если не хочешь быть рабыней, то не будь ею. Хочешь быть счастливым, будь им, да? Не хочешь быть рабыней, не будь ею. Кстати, кому-то просто есть девочки, женщины, которым просто комфортно быть не замужем. Это уже другое. Это мировоззрение. Это просто, вот человеку так комфортно, вот ему так хорошо. Это другой вопрос. Когда человек выходит замуж и чувствует себя несчастным, то зачем такой муж, с которым чувствуешь себя несчастной, несчастливой, замученной и так далее? Думаю, что это лишнее. Кстати, насчет того, что есть женщины, которые вообще не признают замужество. Это точка зрения. Это надо уважать. Им так комфортно. Да, это вполне нормально. Для меня у меня другая точка зрения. Я люблю быть замужем. Мне это нравится. Комфортно, уютно. Так что у каждого, конечно, свое понимание, но именно выражение, что не хочу замуж, потому что не хочу быть рабыней, я думаю, что это очень ошибочное мнение. Либо женщине просто не повезло, может быть, в браке, и она разочаровалась и подумала, что все браки такие. Знаете, я, конечно, не призываю к многоразовому замужеству, но я считаю, что если какой-то брак не удался, то с ним надо заканчивать, либо он себя изжил, то с этим браком нужно заканчивать и входить в новый, если осталось такое желание. Почему бы и нет, методом проб и ошибок искать свое счастье. Вот такое мое мнение по этому поводу. Девчонки, мальчишки.
Ну вот, это та травка, это не травка, это цветы, это барвинок. Этот барвинок и под снегом пролежал, и, и все зелененький. А чуть-чуть пригреет солнышко, ну где-то, наверное, в апреле, может быть, в мае, эта травка зеленая выпустит красивые фиолетовые цветочки. Очень красивые и радуют глаз. У нас вообще, я же говорю, у нас такая, знаете, морозоустойчивая травка. У нас, конечно, морозы недолгие. Она не успевает даже как-то исчезнуть. Вот вся полянка зеленая. Так что солнышко пригрело, и уже весна. Хотя сейчас, а вон и я, хотя сейчас, сегодня, только 25 февраля, ну вот, пожалуйста, пожалуйста. Вот так.